Хейо, всем это новая смена, давничко не виделись. Сегодня у нас минус 27. Выходим на линию, ждем заказов пока что. Пока их нету, пообщаемся. У вас, кстати, все больше и больше в ТГ. Если, конечно, тоже хотите, подписывайтесь обязательно там. Инсайдики всякие выкладываю. Кстати, кто может подсказать и написать в комментах, что вот это знает? Режим дохода. Вот здесь есть два. Эффективный и гибкий. В чем вообще отличие? Что лучше это поставить? Стоим, кстати, около монтажного техникума, но я тогда показывал в каком-то из видосов. Около океана. Здесь, я думаю, заказик упадет. Но самое главное, не на Пушкинскую на самом деле. Вот и все. Да где ты, заказик? Ну где? Я уже скучаю. Мне Яндекс показывает, что можно вот там вот объехать, но там шлагбаум. Как я это сделаю, а? Что за скотство? Получается, в объезд сейчас поедем. Поедем таким путем. Ну, здесь был когда-то выезд. Сейчас уже не знаю, есть он там или нет. Бля, где я? Что за фигня? Почему? Яндекс показывает не пойми где я. В кустах каких-то. Все, ты дома. Я взял все, что надо. Похавать. Тут, надеюсь, выезд есть. Если нет, это будет печально. Путь у нас, конечно, сейчас большой, сложный. Нам нужно выехать на Пушкинскую по этой улице. Кстати, это та самая школа. Может, кто в новостях ее видел. Есть только одно но, куда там машину ставить. Почти доехали, и следующее мы уже выезжаем на светике. В общем, показываю. Я так понимаю, нам в этот дом большой. И получается вот здесь налево. Вон, видите, там некуда поставить машину тупо. Сбоку все забито, как всегда. Куда тут ставить машину? Все, в общем, отдали. Сейчас добавлю все. Вот этот домик. Пока найдешь код, весь сам застынешь. Да, с ходом у них, конечно, сложно на самом деле. Ну что, ждем заказ следующий. Даже уезжать отсюда не будем. Посидим здесь, подождем заказиков. Выпадет он или нет. Что-то я боюсь, что нет. Не, на самом деле я хочу обычный заказ, не из кафешек, ничего. Запчасти какие-нибудь к машине. Вот это вообще топ на самом деле. Ну не как тогда на пойме где-то там, по-моему, закинули на всю машину, забили деталями под машину. Вот это нам не надо. Чел доставляет, а мы сидим. Как так-то, а? Что за скотство? Вы, кстати, советовали пойти в Яндекс.Еду. Кстати, я тоже об этом думал. Я там одному человечку ответил. Обязательно потом когда-нибудь затестим это. Но не сейчас, я думаю. Потому что именно возить еду, это надо поймать именно тот самый вайб, когда ты именно захочешь еду возить. А я люблю иногда автозапчасти, ключики кому-нибудь, там, документики. Вот это свой вайб имеет. Опять тот же самый заказ упал, кстати. Получен новый заказ. Да я слышу, что ты мне тут. Вон, видите, один фиг туда ехать. Это опять дешманский заказ, тот же упал, походу. Ну, собственно, как я и сказал, вся машина забита, а за это сотку платят. Сейчас еще ехать почти 5 км. Погнали, что делать-то? Ну что, выполнили заказик, погнали ждать новый. Пока поедем куда-нибудь на Пушкинскую, там, может, подождем заказика. Что-то здесь стоять такое себе, тут все платное. Блин, на самом деле даже не знаю, куда встать, тут все платное. Все платное. Ёбушки. Ну что, ждем пока заказа опять на исходной точке, тут же абсолютно на том же самом месте. Машина также и стоит, тут Тойотка. И мы тоже. Только добавилось солнышко и 2 заказа. Что-то действительно сегодня по заказам все плохо. Капец, я только что женщину видел за машиной Тойоткой тоже. Такие губищи, капец. Вау. Есть такие любители хоть таких губ? Новый заказ. О, заказ упал наконец-то, наконец-то. Эй, в смысле заказ отменен? Видишь? Ну что не отменяют? У меня по оценкам типа все ок. Ох, ебобаные вы козлы. Это опять Колизей, да? Козелей этот. Ох. Ну ладно, что, погнали. Ну что за кощунство? Так солнце светит, слепит адски. Такие галюны ловишь после этого солнышка. Но зато тепло стало. Ну типа, знаете, когда холодно и солнышко еще выходит в этот момент. Что, получили заказик? Погнали. Ой, как вкусно пахнет на самом деле. Ладно, успеем, не успеем? Должны успеть. Опять солнышко божественное в лицо. Ну что, отнесли заказ. Что могу сказать? Общий балик 670. Я вот думаю, сколько сейчас заказ будет падать, а? Как вы думаете, напишите в комментах обязательно. Сколько? Минут 5, 10, 15, 20. Ну, кстати, уже накатано 20 км, по-моему, может даже чуть побольше с начала смены. И получили мы за это 670. Ну, по сути, бензин пока окупается.
Ну, пока. Неизвестно, какие еще заказы упадут, и упадут ли вообще. Потому что если домой я сейчас поеду, то домой далековато ехать, на самом деле. Где-то км 20 и получится. Да. Еще с учетом того, что машин много, будем больше стоять. Ага, я только сейчас заметил, то, что только что падал заказ, но его отменили. Нифига себе. Вот это нежданчик. И еще хотел видос записать для тех, кто постоянно пишет, типа, найди что-нибудь новое, найди получше работу. Да, понимаете, это не основная моя работа. Ну как вы это понять не можете? Вы взгляните на количество заказов. За лет 5 у меня заказов может быть, 200, может быть даже больше. Номер заказа. Это за 5 лет, вы понимаете, за 5 лет. Люди столько заказов делают за 1 месяц, а я за 5 лет. Поэтому не пишите больше такую фигню, нет смысла тупо вам писать. Один фиг, я ничего даже отвечать на это не буду. Я уже забил хуй на это, потому что вы, я не знаю, у вас как будто мозги усохли давно уже. Тем более я помню, чел писал такие гневные комменты, как будто его без остановки в школе били. Там, я не знаю. Опа, Получен новый заказ. Чтобы вы понимали, это Сигма. Нам упал заказ Сигмы, ёбушки. А где там машину ставить? Что делать нам? Я думаю, если сейчас мы место не найдем там около Сигмы, отменим нафиг заказ, потому что там платная стоянка, именно по въезду, там нет бесплатных минут. И вообще в целом далеко идти надо будет сейчас, если найдем место даже. Вот она Сигма. И вот тут никогда нету места, куда машину поставить. Я не знаю, что делать. Ну что, ебать, я могу сказать. Отменяем заказ, ставить некуда. Там, где я поставил, это я тупо всем мешаюсь. Из машины вообще нельзя ставить. ГГ. Отменяем, потому что место говна. Отсюда никогда. 8 баллов, блядь. Ну ебаный ты свет. Текаем отсюда, что могу сказать. Вы поглядите, тут вообще места ни одного нету. Вот она, Сигма. Вот видите, даже стоянка у них здесь пустая, потому что люди не хотят платить за, чтобы 1 минуту постоять, 100 или сколько там въезд. Это писец полный. Ну, по сути, Сигма всегда была там самый отстойный ТЦшник в Ижевске, потому что к нему не подъедешь, не уедешь оттуда. Заезд тут только один. Типа такой себе, вообще неудобный. А сейчас стал еще и платный, но типа такой. Ох, я помню, давненько вот здесь мотоциклы были, или не здесь, или подальше, вот там вон здание. Мотоциклы и вся такая техника. Блин, как же я кайфовал от этого магазинчика. Там много всего было. Подожди, тут же был магнит. А, у них новый вход. Сейчас там. Был здесь. Не знаю, зачем они так сделали. Я помню, мне как-то, да, под видосом коммент написали, типа, что ты клевету кидаешь на Яндекс? У них постоянно заказы есть. Ебать. 10 баллов. Где заказы? 10 баллов это немало, потому что больше ты только за обклейку получишь, и все. И за золотой статус. Где вот больше баллов получить, ебаный ты? Я не понимаю, может место не плодовитое. Может опять поехать куда-нибудь к Талисману. Погнали. Погнали к Талисману, постоим там. Я не знаю, что еще делать. Вон даже доставщик спешит на свой заказ. Ну как так-то, а? А я не спешу. Я еду спокойно на новое место, чтобы найти заказ какой-нибудь. Чтобы упал он, блядь. Я все ближе и ближе к Талисману. В ожидании чуда и выпадения заказа. Но пока такого чуда точно нету. Да я понял, что это школа. 80-ка. Вот она. Ну что, я почти около Талисмана. Вот уже буквально 2 шага осталось. Что могу сказать? Заказов нету. Как не было, так и нету. Ну что, все? Мы около Талисмана. Талисман там он за мной. За моей спиной. Заказ как не падал, так и не упал. 10 минут были в пути. Ну, почти 10. Ладно, 7. Если уж не лгать, то 7 получается. Ну, вот сейчас я сам отменил заказ. Да, я его долго ждал. Но вот это все... Нет, спасибо. Цена, блядь, за это было 150. 150, вы понимаете? 150 вот за это. На секундочку. Вот за это 150. Вот за это. Вот за это 150 было. Собственно, я думаю, на этом все. Я поехал домой. Всего вам наилучшего. Чтобы вы понимали, как я увидел этот заказ и сколько за него я получу. Я тут же выключил Яндекс и чуть ли его не удалил. Но это потому, что уже полное скотство, я считаю. Ну, не должно быть такого. Ну, не должно. Ну, вот честно, ну, вот не должно. А самое смешное то, что сейчас этот заказ кому-то упадет. Ведь еще по цепочке. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мне кажется, больше половины отменит заказ тупо, и минус
минус активность, минус 8 очков. Я не понимаю, зачем. Я не понимаю, Яндекс, зачем ты так делаешь? Ну это же скотство полное. За 150 дофига точек. И они все в разных концах города того же самого. Вы понимаете? Ну это... Ладно, хоть я не поехал его выполнять. Это бы минус моя нервная система и все остальное. И самое смешное, то что там был каждый заказ с подтверждением СМС. Понимаете? СМС подтверждение на каждый заказ. На каждый. То есть, вот сколько у меня было заказов с СМС подтверждением. Большинство людей заказывают не для себя. И в итоге получается так, что ты ждешь, пока они там созвонятся, узнают этот код. Совпадет этот код, не совпадет. Они даже не знают, где его искать. Вот это, конечно, да. Ладно, что, негатив отставим, все, я уже дома. Ну ничего, следующая смена будет по-любому лучше. Так что давайте, всем удачки. Обязательно на ТГ подписывайтесь, на YouTube подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комменты. Всем удачи, всем пока.